выбираемся с рыбалки. Рассчитывали на пасмурную погоду. Было жарко, клев не очень. Но, тем не менее, 14 щук мы своих поймали. Давайте посмотрите, не поленитесь. Все, всем пока. Приехали все с отпусков, вернулись на север. И начались рыбалки. Иван Федорович, салам кидай. Сегодня с Иваном Федоровичем приехали на рыбалку попробовать. Одну щуку уже поймали. Решил включить камеру. До этого не включал, думал. А вдруг не будет? Все, сейчас посмотрим, что тут у нас выйдет. Не пойму, что это. Слушай, ну судя по скорости, нет, щучка. Угу. Вот она красоточка. Вот она красотка. Дай пассатижи. Ого, бля, глотанула. Отдай, отдай, отдай. Хорошо. Хорошая. На жареху вкусная будет, как борщ. Отдыхаем. Прошел у нас дождь. Тишина, полный штиль. Машка дает сейчас просраться. Пока дождь шел, не снимал. У нас там пяток щук. Окунь крупный, кстати, попадается. Так, включить, короче, опять не успел. У меня вон кто пришел. Горбылек черный. Ах, собака. Вот такой окунишка. На филешку. Стоит только, блядь, камеру выключить. И момент поклевки потерян. Смотри, махонький какой. Блесна больше него. Тихо, тихо, тихо. Куда, блядь, сдохнешь тут на мелководье? Иди. К зиме подрастет, приеду, заберу. Все, переходим на глубокий ручей, тут недалеко. Ну и медведь ходит. Сегодня ночью видели. Ну, с первого заброса нахуй сразу. Вот она. Ага.
Ну, не мелкая. Ёб твою мать. Сеть во рту. Ага. Иван Федорович, проведите операцию. Вот она. Вот она. Ванькина рыба. Небольшая щучка, дрючка. Вот она моя. Ага. Угу. Она идет. И сразу сходу. Молодец. Здесь пока полежи. Ванька нашел эту пирогу, блядь. Сейчас я с нее нахуй отловлю всю щуку. О, блядь, сейчас я нахуй. Ты не смазал уключину маслом. Да-да-да-да-да-да. Смотрел, смотрел, думаю, кто там еще к нам пришел. Ванька плащи повешал. Не клюет. Из пироги тоже. Поплыву ближе к ручью. Так, очередной улов. Вот она. Вот она, вот она. Есть контакт. Есть контакт. Пополнение. Все, после 11, как и предполагали, начался опять клев.
Ну что, осталось почистить, раздать всем поровну. Аска, вкусно? Колбас. Так, щуку потом.